Всем привет, новый день, немного хочу показать по Тесли, по результату, уже по порогу все готово полностью, по кузовщине практически, по каркасу готово, батарейку уже вложил, в общем показываю и рассказываю, что было сделано. Машина уже практически, практически на своем ходу, что мы сделали, здесь мы все поваривали, покрасили, проложили полностью герметиком, Дальше собрали тормозную систему, собрали подвеску, по подвеске заменили некоторые элементы. А какие элементы? Это по верхнему рычагу сделали замену, потому что вот здесь пошло расслоение с одной стороны, со второй стороны аналогично тоже пошло расслоение от удара. Дальше заменили нижний рычаг. Хозяин привез после реставрации, здесь намазано герметиком, но потом я так понял, он... Немного передумал. Понятно, что герметик, но это уже немножко колхоза здесь. Зачем он надо? И кто заглянет, скажет, что-то намазали, что-то наделали. В общем, поставили хороший, классный рычаг с новыми блоками. То есть, по передку все ок. Кроме того, что мне не нравится, это передняя стойка. Вот эта передняя стойка, где крепится до нижнего рычага. Мне кажется, что она подогнута. Но я уже скажу в конце хозяину, потому что это уже я заметил, когда были все рычаги нормальные. Дальше, по второй стороне. По второй стороне тоже все собрал. Сами блоки все заменили, которые были порваны. Порваны были практически все сильные блоки. Дальше. Порог установил, нижнюю пластину установил. Батарейка уже тоже на месте стоит. Осталось только, осталось только я так понимаю, Поставить вот эту штуку. Это, кажется, из батарейки. Внутри стоит пиропатрон. Дальше. По затку э, подкрылки поставил. Брезговик стоит. По затку установил. Тоже защиту. Но не до конца, потому что пукли, пукли не все. Дальше. Дальше сейчас покажу по салону. По салону батарейку тоже прикрутил с этой стороны. То есть она прикручивается с внутренней стороны и с внутренней салона. Здесь немного подсобрал. До да, сиденья в таком плачевном состоянии надо. Ну, я имею в виду в хорошем состоянии. Просто надо все повытирать. Конечно, малярка это такое дело. Закрываю, не закрываю. Все равно откуда-то что-то берется. Ну и покраски. Выкраска перламутром. Сейчас я попробую включить фонарик и показать, как это выглядит. Зерно разложилось хорошо. Переходики не видно. Здесь тоже переходик не видно. Все красиво. По задку тоже. Сейчас одену. Одену открывается. Вот такой тросик мы тянем. По задку... Вот отказываю. По задку вот здесь был переход тоже. Тоже красиво все разложилось. То есть по зерну все окей. Хозяин приехал, проверил. Говорит, все хорошо. Подкрылок установил. Здесь все позадувал. На всякий случай, чтобы оно в шов тоже продул, внутрь тоже продул. Дальше установил, установил под порог направляющую. Еще что буду делать? Порог полностью продувать внутри через вот эти дырки, где вставляются пистоны. Вот эту дырку надо поставить сюда резинку, чтобы туда пыль не шла. По колесам гайки были у нас по подвигайке на колесо. Все понаходил, все прикручивал. То есть все гайки практически на своих местах, кроме переднего правого колеса. Дальше. Что дальше? То есть у нас уже кузов готов. Порог, все Дальше прогрунтовал кислотником внутри, где я варил. Сейчас прогрунтую серым грунтом. Закрываю все, собираю пол. Сидения у нас не было. Устанавливаю переднее крыло и начинаю уже делать внешку. То есть надо все будет вышпаклевать, красиво все хорошо. Потом, когда я все вышпаклюю, то есть нам вышпаклевать вот здесь. Вот здесь небольшая мятинка. Ну и Низ получается двери. Это все вышпаклевываю. Дальше по крылу. Вот здесь замятость, потом вот здесь замятость, кто-то рихтовал. Ну, то есть, смотрю те места, которые надо подшпаклевать, тоже шпаклюю, взбиваю все, подгоняю вместе с бампером. Бампер я оставлю на самую последнюю очередь. То есть, мы будем как вот так бампер, вот так резать. То есть полностью я каркас портить не буду. Так наполовину, а именно соединю вот здесь. В принципе, В принципе, вот так выходит у нас работа по Тесле. Да, работа затягивается надолго, потому что есть свои личные дела. Ну, и так я, я считаю, за две недели вытянул, все поваривал, уже выкрасил порог. Ну, то есть, все окей. Батарейку установил, много элементов собрал. Кстати, по Тесольной системе тоже все пособирал, все патрубки остаются просто подключить насосы, потому что насосы, я смотрю, не подключены, но хозяин сказал, что придет человек обученный, который это делает, выгонит воздух оттуда, подключит насос, ну, в принципе, запустит систему. Дальше. Дальше хозяин привез масло в передний и в задний редуктор будем менять. Это концентрат или это сол, я не знаю, что такое красный канистре. это, который будет заливаться в охлаждающую систему. Ну и еще хочу сказать, немножко по гаражу почему и задержка купил кондер сюда потому что есть местами жарко хочется немножко комфорта кондер получается в белом цвете я выкрасил это все в серебро добавил немножко немножко приламутра сюда вышел вот такой вот цвет ну, в принципе прикольно То есть каркас вычистил выкрасил с краю, потом саму затворку, которая ходит, подает воздух, тоже вычистил, здесь тоже вычистил. Контер, сразу скажу, бэушный. Здесь надо будет все тоже перемыть, перечистить. Ну и завтра подъедет человек, который это все будет устанавливать. Наружный блок я тоже почистил, помыл. В принципе, все. Ну и самое главное, что машина уже стоит на своих ногах, без, получается, стапельный хлап, что мы будем делать? Перекачивать машину на эту сторону, а здесь будет уже делаться техничка, то есть не спеша будет доделываться Тесла и плюс буду работать с техничкой. Ну, еще хочу что-то показать. Показать хочу вот такую машину. Эта машина. После прилета приобрел ее лично себе. Буду это все восстанавливать. Машина 22 -го года, 120 тысяч родного пробега. Вот так это выглядит. Да, разорвало. Хозяин говорит, что двери задние вроде бы или боковые так и не нашли. Номера тоже не нашли. В общем, много-много. Ну, машина, я вам скажу, я приехал с Киева, едет хорошо. Хорошо едет, хоть и в таком состоянии, но все классно. Да, пробег маленький. Машина свежих годов. Не знаю, что буду делать. Сначала я уже знаю, я примерно могу даже сказать, что первым. Я взял машину по генеральной доверенности, не переоформлял ее. Сейчас э, нанимаю независимого эксперта, для чего это делаю. Делаю для того, чтобы э, занизить, ну, то есть оценку, потому что э, на переоформление такой машины, она там в прайсе куча денег стоит и надо будет куча платить налога. Когда мы приедем в МРЭО, переоформлять это все, то есть налог нам надо будет по-любому заплатить. А эта машина просто этих денег не стоит. Они смотрят это все по каталогу и делают оценку по каталогу. То есть внешне никто это практически не смотрит. Ну, а я буду это делать внешне. То есть человек, независимый эксперт приедет, э, сделает фото машины, сделает нормальную оценку, ту, которая она будет стоить машине. Ну не 20 тысяч не 30 тысяч долларов как ее ценят, и 10 процентов надо будет заплатить при постановке на учет то есть я э, просто приехал до человека отдал им деньги за машину мы сделали генеральную доверенность а теперь я буду максимально пытаться удешевить переоформление в принципе вот так вот ну и буду дальше показывать что будет выходить или сделаю полностью замену э, кузова полностью или закажу кузов и э, варю получается ехал или варю просто переднюю часть, ну то есть соединю с новым кузовом, ну будет видно то есть по салону у нас комплектация офигенная мультируль, да, он не полный нету только кондюрчика, примерно примерно, покажу машина сейчас закрыта вроде бы, а, не видно, не видно, все отражает в общем новый проект я надеюсь, что что-то выйдет достойно. Экстралон 22 год, 120 тысяч. Все, на этом буду завершать. Всем спасибо за просмотр, за лайки, за комментарии. Всем пока. До скорого.